Не пролистывайте. Это всего лишь слух, но ARMY сейчас буквально сходят с ума, потому что если Ви действительно исполнит гимн FIFA 2026, это может стать величайшим моментом в его карьере. Поначалу это казалось невозможным, просто шепот в сети, теория, которой фанаты делятся друг с другом. Не более чем спекуляция. И все же по всей Европе ARMY начали замечать одну и ту же закономерность в одно и то же время. FIFA 2026 позиционирует себя как нечто большее, чем просто футбольный турнир. Его представляют как глобальное культурное событие, призванное объединить континенты, поколения и аудиторию, далекую от традиционных футбольных фанатов. И именно здесь слух перестает казаться случайным. Ви – не просто айдол. В последние годы его голос пересек границы так, как удается лишь немногим артистам. Он резонирует вне языковых барьеров и жанров, и это имеет значение, особенно для европейской аудитории, которая ценит артистизм, атмосферу и эмоциональную глубину. Когда FIFA выбирает гимн, они не просто гонятся за популярностью. Они ищут звук, который будет эхом отдаваться на стадионах, в телетрансляциях и в самой истории. Голос, который кажется вневременным. Голос, который принадлежит всему миру, а не одной стране. Что заставило ARMY замереть, так это не одно громкое объявление, а серия мелких, почти невидимых улик. Отраслевые связи тихо выстраиваются в ряд. За закрытыми дверями ведутся переговоры. Это те сигналы, которые появляются только тогда, когда рассматривается что-то действительно серьезное. Внезапно вопрос сменился с «правда ли это?» на «почему это на самом деле имеет смысл?». Европа всегда была ключевой сценой для мировой футбольной культуры. От переполненных стадионов в Лондоне и Париже до фан-зон в Берлине, Мадриде и Риме, FIFA знает, что гимн должен найти эмоциональный отклик у европейских болельщиков, которые ценят аутентичность выше пафосного зрелища. Артистическая идентичность Ви, сдержанная, проникновенная и кинематографичная, соответствует этим ожиданиям так, как мало кто из мировых поп-звезд. Дело не в хайпе, дело в атмосфере. Тем не менее, официально ничего не подтверждено. И именно эта неопределенность не дает слухам исчезнуть. Потому что чем больше люди анализируют ситуацию, тем больше это кажется именно тем шагом, который предприняла бы FIFA, если бы захотела переопределить понятие гимна чемпионата мира. Не просто песня, которую слышишь один раз, а звук, который остается с тобой долго после финального свистка. Итак, вопрос остается открытым. Был ли этот слух создан мечтательными фанатами, или ARMY просто заметили знаки раньше остального мира? Ведь если это окажется правдой, FIFA 2026 запомнится не только футболом, но и голосом, который объединил мир. Что делает этот слух еще более интригующим, так это тишина. В индустрии, где утечки обычно распространяются мгновенно, эта история странным образом остается незатронутой официальными опровержениями. Ни уточнений, ни быстрых отказов. А в мире глобального спорта и развлечений тишина часто говорит громче заявлений, особенно когда ставки так высоки, как гимн чемпионата мира FIFA, решение по которому обычно принимается за годы и охраняется с предельной точностью. За кулисами FIFA находится под растущим давлением, им нужно модернизировать свой культурный имидж. Европейская аудитория, в частности, стала более критично относиться к чрезмерно коммерческим шоу. Им нужен смысл, им нужны эмоции. Им нужно то, что кажется заслуженным, а не искусственно созданным. Именно здесь имя Ви продолжает всплывать в разговорах, которые никогда не предназначались для публики. Его репутация в Европе тихо эволюционировала из статуса поп-феномена в статус серьезного артиста, человека, чья музыка обсуждается в тех же кругах, что мода, кино и современное искусство. И тут стоит учесть время. 2026 год – это не просто очередной чемпионат мира. Это поворотный момент, огромные стадионы, более широкая аудитория и турнир, охватывающий несколько стран. FIFA нужен голос, который сможет навести мосты между культурами без принуждения, что-то, что звучит естественно, смотрите ли вы матч в Париже, Амстердаме или Милане. Голос, который не доминирует над моментом, а возвышает его. Одно это требование отсеивает большинство кандидатов. Спекуляции подогреваются и тем, как тщательно этот сценарий вписывается в последние сдвиги в глобальной музыкальной стратегии. Гимн ЧМ больше не просто про энергию и громкость. Он про память, про звук,
который люди ассоциируют с моментами единства, напряжения и разрядки. Вокальный тембр Ви, сдержанный, меланхоличный, но при этом мощный, идеально вписывается в это психологическое пространство. Что возвращает нас к вопросу, на который пока никто не может ответить: совпадение или подготовка. Европейские фанаты привыкли к традициям. Они не принимают перемены легко. Но когда что-то кажется подлинным, они принимают это полностью. Вот почему над этим слухом не смеются. Вместо этого его серьезно обсуждают, анализируя с тем уровнем внимания, который обычно приберегают для тактических решений на поле. И одно это уже говорит о том, что происходит нечто необычное. Окажется ли это правдой или нет, ясно одно: сама идея уже изменила ожидания. Она заставила людей представить гимн чемпионата мира, который не кричит, а резонирует, тот, который не требует внимания, а заслуживает его. Если FIFA действительно хочет переосмыслить эмоциональную идентичность 2026 года, выбор может оказаться не таким уж удивительным, как казалось сначала. Пока что история остается незавершенной. Ни подтверждение, ни опровержение, лишь слух, становящийся все громче в тихих залах, где на самом деле принимаются решения. И пока правда не раскрыта, Европа будет задавать те же вопросы: почему этот голос и почему сейчас? По мере роста дискуссии всплывает кое-что еще более интригующее. То, как к этому слуху относятся в разных регионах Европы, показывает, что он не распространяется как типичная фанатская фантазия. Его обдумывают, взвешивают и допускают. Журналисты не отвергают его сходу. Музыкальные критики кружат вокруг этой идеи не потому, что она звучит захватывающе, а потому, что она звучит правдоподобно. А правдоподобность опасна, потому что как только идея начинает казаться реалистичной, она отказывается исчезать. FIFA всегда понимала силу символизма. Каждый гимн в истории ЧМ отражал эпоху, которой он принадлежал. В 2026 году вызов велик как никогда. Турнир должен обратиться к миру, который кажется фрагментированным, устал от шума и все более скептически относится к зрелищам ради зрелищ. Европа, в частности, просит сдержанности, глубины и аутентичности. Голос, который не конкурирует с игрой, а сопровождает ее, и это требование резко сужает круг претендентов. Наблюдатели продолжают беспокоить то, насколько хорошо Ви вписывается в это узкое пространство, не просто как мировая знаменитость, а как артист, чье творчество уже комфортно чувствует себя в европейских культурных кругах, от домов моды до художественных выставок, от саундтреков к фильмам до редакторских плейлистов. Это не внезапное появление в медиа, это медленное выстраивание имиджа, которое обычно предшествует чему-то преднамеренному. Вот почему слух кажется не шумом, а превью. Есть также вопрос риска. Выбор незападного артиста для такого определяющего момента был бы смелым шагом, но FIFA никогда не действует без расчета. Европа уважает смелость, когда она оправдана, когда со временем она начинает казаться неизбежной. Если цель – представить футбол как истинно глобальный язык, то гимн должен отражать эту реальность не через принудительное разнообразие, а через выбор голоса, который уже преодолел границы. И все же все остается неофициальным, что только углубляет тайну, ведь в современных СМИ слухи быстро рушатся, если у них нет основания. Этот же нет. Он всплывает снова и снова, становясь сильнее, опираясь на логику, а не на хайп. Люди больше не спрашивают: «Это интересно». Они спрашивают: «Почему это похоже на то, что FIFA на самом деле могла бы сделать?» На данный момент история уже не только о том, споет ли Ви гимн. Она о том, что FIFA хочет видеть в 2026 году: традицию или переход, шум или смысл, привычное лицо или голос, который кажется тихой историей. И пока выбор не раскрыт, этот слух будет жить в пространстве между недоверием и ожиданием, именно там, где обычно начинаются самые важные решения. Поразительно, как этот слух начал менять ожидания, даже не нуждаясь в подтверждении. Он просочился в разговоры о футбольной культуре, медийной идентичности и даже европейском вкусе. Люди больше не реагируют эмоционально. Они представляют сценарии: церемонии открытия, ночные матчи, стадион, замирающий в тишине перед тем, как единственный голос прорежет воздух. И как только этот образ возник, его невозможно полностью стереть. FIFA понимает психологию ожидания лучше почти любой спортивной организации. Иногда самое мощное разоблачение –
Это то, к которому люди медленно готовят себя сами. Никаких утечек, никаких кампаний по раскрутке, лишь достаточно двусмысленности, чтобы позволить миру самому дофантазировать. Если эта стратегия звучит знакомо, то это потому, что она использовалась раньше, когда институты хотят, чтобы решение казалось органичным и даже неизбежным в момент его объявления. В Европе неизбежность имеет значение. Местные фанаты сопротивляются тому, когда им говорят, что чувствовать. Они хотят прийти к выводу сами. И именно это происходит сейчас. Вопрос тихо сместился снова. Случится ли это? А если это случится, то почему кажется, что все всегда к этому и шло? Этот сдвиг тонкий, но критически важный. Существует также негласная реальность. Футбол, как и музыка, вступает в новую эру. Молодая европейская аудитория потребляет культуру иначе. Они ценят настроение, атмосферу и эмоциональную честность выше грандиозных жестов. Гимн, который шепчет перед тем, как взлететь, идеально соответствует этому мироощущению. И снова слух возвращается к той же точке. Не имя, не слава, а голос. Тем не менее, тишина со стороны FIFA остается абсолютной. Для тех, кто понимает, как принимаются подобные решения, эта тишина тщательно выверена. Слишком раннее объявление убило бы напряжение, слишком быстрое опровержение вызвало бы больше вопросов, чем ответов. Поэтому истории позволяют дышать, зреть и всерьез обсуждаться по обе стороны границ. По мере приближения 2026 года становится все яснее, окажется ли этот слух правдой или нет, он уже сделал свое дело. Он расширил представление о том, каким может быть гимн чемпионата мира. Он пригласил Европу представить иную эмоциональную точку входа в игру. И когда воображение так тесно смыкается с логикой, у истории есть свойство следовать за ними. Окончательный ответ придет со временем. Он всегда приходит. Но когда это случится, реакцией может быть не шок, а простое узнавание, тихое осознание того, что знаки были там все время. В подобных слухах часто упускают из виду то, насколько точно они отражают реальный процесс принятия решений. Крупные организации редко действуют импульсивно. Они тихо проверяют идеи, косвенно измеряют реакцию и наблюдают за тем, как развиваются нарративы без их вмешательства. В этом смысле данный слух может быть вовсе не утечкой, а отражением разговоров, которые уже ведутся в кабинетах, далеких от социальных сетей. Европа уже видела такую схему. Культурные сдвиги редко заявляют о себе здесь громко, они приходят незаметно через соответствие, а не через декларации. И соответствие в данном случае трудно игнорировать. Чемпионат мира в поиске новой эмоциональной идентичности, глобальная аудитория, жаждущая искренности, и артист, чье присутствие уже кажется родным для европейского культурного дискурса. Когда эти элементы сходятся, результат обычно продиктован логикой, а не хайпом. Есть также вопрос наследия. FIFA 2026 запомнится не только тем, кто поднял трофей, но и тем, какие чувства вызвал турнир. Гимны становятся капсулами времени. Спустя годы одна нота может вернуть человека в определенный момент, место, чувство. Эта ответственность резко сужает выбор. Гимн не должен устареть. Он должен звучать актуально сейчас и достойно десятилетия спустя. Здесь спекуляции становятся почти философскими. Какой звук представляет футбол сегодня? Мощь или сдержанность? Громкость или интимность? Европейская аудитория тихо, но настойчиво подает сигналы о своих предпочтениях. Им нужна глубина. Им нужно нечто, уважающее серьезность игры. И снова слух отказывается угасать, потому что он отвечает на этот вопрос убедительнее многих альтернатив. И все же ничто еще не переступило черту уверенности. Именно поэтому эта история продолжает удерживать внимание. Уверенность прекращает разговоры, двусмысленность приглашает к ним. Пока FIFA молчит, пока знаки продолжают сходиться без подтверждения, слух живет не как фантазия, а как возможность. И, пожалуй, это самая показательная деталь из всех. Не то, что люди верят в это, а то, что они к этому готовы. Когда объявление наконец будет сделано, Европа, возможно, не ахнет, она просто кивнет. Потому что иногда величайшие моменты приходят не как сюрпризы, а как ответы на вопросы, которые мы уже задавали. На данном этапе слух зажил собственной жизнью не потому, что он громкий, а потому, что он устойчивый.
Он выдерживает проверку. Он выдерживает скептицизм. А в Европе это имеет значение. Здесь идеи принимаются не потому, что они в тренде, а потому, что они выдерживают расспросы. Этот слух выдерживает. Каждый раз, когда его исследуют, он возвращается к одному и тому же неудобному выводу. Это было бы рационально. Футбол в Европе всегда был больше, чем спортом. Это память, идентичность, наследие. Звуки, связанные с ним, со временем становятся священными. Вот почему вопрос с гимном кажется важнее, чем обычно. Тот, кто его споет, не просто откроет матчи, он задаст эмоциональные рамки для миллионов. Выбор должен казаться уважительным, почти скромным. И снова это требование тихо совпадает с теми качествами, которые люди связывают с этим слухом. Поразительно, как мало сопротивления встречает эта идея сейчас. Раннее недоверие смягчилось до рассмотрения, рассмотрение, до обсуждения, обсуждение, до ожидания. Это естественный жизненный цикл чего-то, что приближается к реальности даже без доказательств. Люди начинают готовиться эмоционально не потому, что они убеждены, а потому, что не хотят быть застигнутыми врасплох. Под поверхностью происходит и смена поколений. Молодые европейские фанаты не разделяют футбол, музыку и культуру так, как это делали предыдущие поколения. Для них эти миры пересекаются естественным образом. Гимн, отражающий это пересечение, не кажется чем-то разрушительным. Он кажется актуальным. И FIFA не может позволить себе игнорировать эту культурную осведомленность. И все же самым мощным элементом остается неизвестность. Ни утечек, ни подтверждений, только соответствие. А соответствие опасно, потому что когда достаточное количество фрагментов сходится, картина начинает проявляться сама собой, независимо от того, раскрывает ее кто-то или нет. В такой момент отрицание звучало бы громче, чем тишина. Сейчас слух замер не в возбуждении, а в спокойствии. В том виде спокойствия, которое предшествует ясности. И когда эта ясность наконец наступит, подтвердит ли она догадки или полностью их опровергнет, одно можно сказать наверняка: Европа будет слушать внимательно. Потому что к тому времени вопрос будет не в том, происходит ли это, а в том, что это говорит о будущем самого футбола. К настоящему времени слух тихо пересек невидимую черту. Это уже не то, на что нужно реагировать, а то, что нужно интерпретировать. А интерпретация – это то, в чем европейская аудитория чувствует себя наиболее комфортно. Они ищут закономерности, намерения, смыслы под поверхностью. И они видят здесь не хаос, а последовательность, цепочку решений, которые логически указывают в одном направлении даже без официального сигнала. Задача FIFA в 2026 году – не просто принять мир, а заговорить с ним. В то время как глобальные события часто громкие, но мимолетные, долговечность стала настоящей роскошью. Гимн станет одним из немногих элементов, которые переживут сам турнир. Его будут переслушивать, помнить, на него будут ссылаться. Он станет частью эмоционального архива футбола. Эта реальность требует сдержанности, а не излишеств. Европа понимает сдержанность. Ее футбольная культура ценит моменты, которые кажутся заслуженными. Идеально рассчитанный гол, тишина перед взрывом трибун, песня, которая не спешит поразить. Именно поэтому этот слух чувствует себя здесь уютно. Он не кричит, требуя внимания, он ждет. И ожидание в этом контексте кажется преднамеренным. Самой показательной деталью может быть то, насколько естественно люди привыкли к этой идее. Нет чувства вторжения, нет ощущения, что традиции заменяются чем-то чуждым. Вместо этого есть любопытство, открытость звуку, который мог бы расширить традицию, а не переписать ее. Сама эта реакция говорит о том, что что-то фундаментальное уже сдвинулось. И разговор продолжается, не потому, что кто-то требует ответов, а потому, что сам вопрос стал значимым. Кто определяет звук будущего футбола? Кто несет на себе эмоциональный вес величайшей мировой сцены? Это вопросы без простых ответов. А пока остается только ожидание, спокойное, сосредоточенное и тихое. Такое, которое наполняет стадион перед самым стартовым свистком. И в этот момент коллективного молчания, когда все ждут первой ноты, правда, какой бы она ни была, наконец будет услышана. То, что произойдет дальше, почти не зависит от FIFA.
Как только идея достигает этой стадии, она начинает принадлежать общественному воображению. А воображение, особенно в Европе, дисциплинировано. Оно не спешит. Оно возвращается к прошлым решениям, прошлым ошибкам, прошлым триумфам. И через эту призму слух продолжает удерживать свои позиции. Сейчас есть тихое понимание того, что 2026 год станет больше, чем просто спортивной вехой. Это будет культурный сигнал, заявление о том, каким футбол видит себя в меняющемся мире. Выберет ли он привычное или эволюцию, это отразится не в речах или слоганах, а в звуке, в единственном голосе, задающем эмоциональную температуру перед началом игры. Большое спасибо за просмотр сегодняшнего обновления о BTS. Если вам понравилось погружаться в последние новости, истории и закулисные подробности, не уходите просто так. Ваша поддержка действительно помогает каналу расти и позволяет нам продолжать радовать вас актуальными обновлениями, эмоциональными историями и глубокими разборами всего, что происходит во вселенной BTS. Так что, если вы еще этого не сделали, нажмите кнопку подписки и включите уведомления, чтобы не пропустить ни одного момента. Будь то камбэк, неожиданное появление или история, о которой фандом не может перестать говорить. Это Boss Update, и я увижу вас в следующем видео с новым контентом о BTS, который вы точно не захотите пропустить. Спасибо за просмотр и оставайтесь с нами.